с тобой Сергей. Коллега мой Отлично. Сергей Радильевич в отпуске, поэтому без Хо него сегодня. Но я думаю, что у нас все Хорошего прекрасно отпуска ему. получится. Да, да, 100%. Слушай, я очень рад, что все работает, потому что были какие-то проблемы, да. Слышали, не слышали, там что-то, в общем, такое. На самом деле эта функция в "Ютубе", совместная трансляция, она еще, я так понял, бета-версия, потому что я им очень много уже в "Ютубе" написал отзывов, что сделать, как исправить. Тут столько косяков на самом деле. Я это потихонечку все, потому что мне самому интересна эта функция, я Да, буду в ней да. много работать, и я им пишу. Ну что, давай познакомим всех зрителей. Сегодня у нас эфир про сварочные маски "Текман". Я Сергей Витищенко, мой YouTube-канал, ну это понятно. Ты Сергей, представитель компании МДКФЛ в Беларуси. Да, крутой у вас YouTube-канал, да, вообще крутая фирма, вы мне нравитесь там по разным параметрам. Спасибо, Сергей. Все взаимно. Сегодня тогда будем говорить про сварочные маски Текман, как мы обещали, как я там делал анонс и так далее. Ну что, я тогда предлагаю, начинаем. Давай я тогда возьму слово, расскажу про сам завод Текман, а потом расскажу про историю бренда в России и как в России бренд там развивался, и какие плюсы, минусы, и с чем сталкивались, какие были трудности, потому что много кто вставлял палки в колеса, и опять же, это нормально, это рынок, это Конечно. конкуренция, это бизнес, и тут ничего такого плохого нет. Ну и, естественно, про сами сварочные маски Текман. Тогда начинаю. Сам Начинаем. завод, Поехали. Поехали, да, Сергей. поехали. Сам завод Текман основан в 1984 году. Завод Текман – это Китай. Это довольно-таки старый завод. Если, опять же, если мы берем заводы, наверное, сразу же стоит сказать про мировые заводы, какие есть там по сварочным, по изготовлению сварочных светофильтров. Потому что сварочных масок у нас, брендов и самих масок, ну, нам, не знаю, 1000, наверное, во всем мире, если не больше. Их каждый год и каждый месяц все новые бренды выходят. А светофильтры для масок и заводы по изготовлению светофильтров, их не так уж и много. И тут их мировых, топовых можно по пальцам одной руки пересчитать. Ну, начнем. Это 3M Speedglass, это Uptrail Швейцария, это Otos Южная Корея, которые изготавливают маски, изготавливают светофильтры и маски под брендом Miller, они в основном распространены. Ну, мы, по крайней мере, в России, в Европе, в Америке. Ну и также, в принципе, они по собственным брендам много производят. И четвертое – это Balder. Balder – это у нас Словения или Словакия. Я их все время путаю, вот честно вот говорю, Словения или Словакия, Знаешь, как-то Сергей, вот. не подскажу тебе, прекрасно эти маски знаем, они очень шумели там, да, 5, там, 7 лет назад, очень любили их сварщики, покупали, сравнивали, но кто родоначальник, какая страна, честно, не В знаю. принципе, есть там официальный сайт, можно на них зайти, посмотреть. Они, кстати, много тоже для кого изготавливают, для мировых там производителей сварочного оборудования свои маски. И маски Балдер мне тоже нравятся, но по каким-то причинам в России была компания РСТП, которая их завозила. Ну, не знаю, перестали их завозить, хотя маски классные, вот серьезно, вот прям. И последний завод – это завод Текман. Все заводы, которые перечислил до этого, это Швейцария, это Южная Корея, это Америка, это Словения, а Текман – это Китай. В Китае, опять же, мы прекрасно знаем то, что производители светофильтров и заводов по светофильтрам, их, ну, вот я даже писал пост по этому поводу в Телеграме, их там, ну, хороших топовых около 5 так называемых, а кустарных их там такое уже количество, и сейчас, наверное, даже никто не знает. Но, что самое интересное, так как в своей работе я общаюсь часто с китайскими людьми, с китайскими товарищами, с заводами, производителями, и именно даже вот там по сварочным маскам, по хамелеонам, когда там общаешься с представителем завода, допустим, Shine. Shine – это завод, производитель светофильтров, они делают светофильтры для масок ESAB, для масок там, ну, и в России много для кого они делают, для европейских, для российского рынка. И когда они нахваливают свой завод, рассказывают, какие у них хорошие технологии, какие они крутые, либо завода Wellhead, допустим, они тоже такой мировой китайский производитель по сварочным маскам и светофильтрам. И когда они нахваливают свои заводы, а потом ты у них в самом конце спрашиваешь: ребята, а что вы скажете про Текман? Вы же тоже в Китае, и вы наверняка Текман знаете. И тогда надо видеть выражение этих китайских товарищей. Они: Текман есть Текман, вот это вот сила, вот это вот качество. И они сразу же там, ну все, если вы работаете с Текманом, если вы, как сказать, привыкли к качеству Текмана, то, блин, к сожалению, мы не можем такого предложить, потому что Текман – это сам завод, который имеет 4 линии. Сам завод площадью 14 тысяч квадратных метров. Это громаднейшее здание. 14 тысяч – это больше, чем, я не знаю, там, Да. всякие торговые центры там, наши общеизвестные и так далее.
И еще вся фишка, то, что на этом заводе это полностью автоматизированный завод. То есть там роботы, там люди есть, но их очень-очень мало. И все собирают полностью роботы. Автоматизация такого уровня, то, что там любая Америка позавидует тем технологиям, то, что есть на заводе Текман. И те специалисты, вот конкретно у меня много знакомых, кто ездил на этот завод, Текман, там, допустим, там Попов Геннадий Сергеевич, Гиглат Расханович с компании iWelder, еще 2 человека знаю, кто вот ездил на завод Текман, кто фотографировал, они просто были в шоке. Они ездили туда 3 года, 4 года назад. И даже в то время они были поражены тем технологиям, тем качеством сборки. Они одевались как скафандры, полностью на себя всю одежду, чтобы, не дай бог, не пронести туда пылинку, волосок или еще что-нибудь. Там меры безопасности такие, как в химической какой-то лаборатории. Ну, в общем, они просто были в шоке от того и от той лаборатории именно, где они модернизируют, изготавливают, от того оборудования, то, что от тех инженеров, которые там есть, они очень-очень умные ребята. Ну, в общем, это я про сам завод говорю, то, что Текман, это прям на высоте. И ремарочку такую ставлю, я один раз ее говорил, то, что хозяин завода, зовут его Тони, ну, просто у каждого китайского, как сказать, Да, кто общается с китайцами, это да, знает, ты прав. у них есть английские имена или американские имена, Тони, Джон там и так далее. Ну, чтобы не выговаривать вот такое вот имя, они сразу же себе придумывают, и нормально. И вот сам, как сказать, директор завода Тони, назовем его так, и он себя так называет, он половину своей, ну, вот сейчас, по крайней мере, половину своей деятельности проживает в США, в городе Сан-Диего, у него там хорошая вилла большая с бассейном, ну, в общем, он молодец, он наполовину в Китае, и наполовину, как бы, ну, в Сан-Диего живет. Почему он живет в Сан-Диего? Почему он живет в США? И вернемся теперь к Текману. Дело в том, то, что вот я сказал, то, что Текман – это высочайшее качество в Китае. Это самое лучшее качество из китайских производителей. И Текман занимает 60% американского рынка, но не под своим собственным брендом, а под другими брендами. Как я уже говорил, можно, допустим, вбить в Гугле на американском, без русифицированного, чтобы он определил, что ты там в Америке ищешь ту информацию, там топ самых лучших масок в Америке. И первые 2 места, они каждый год все время меняются. Первое место – это Lincoln Electric Viking 3350, большая Мгм. маска такая, это Tecman 820. А вторая маска – это ESAB S A Sentinel. Но вся фишка в том, то, что у обоих светофильтры – это Tecman, и поэтому Tecman занимает 60% американского рынка. И Tecman имеет большое количество сертификатов. Если мы говорим про Америку, там вот такой вот список. Это Канада, Австралия, Америка, ТУФ даже есть, немецкий сертификат. Там ТУФ на все самом деле, серьезно, согласись, Сергей. да, Там к этому реально относятся с конечно, большим уважением и да, и это с совершенно, необходимостью, в конце концов. вот именно что. Ну, то есть я сейчас говорю про то, что у Текмана гигантское количество вообще мировых сертификатов. И в России, вот я сейчас, когда буду рассказывать чуть позже про российскую историю, я тоже затрону тему сертификации. Также большой плюс у Текмана в том, то, что у них есть собственная лаборатория, и у них 72 патента вот именно на компанию Текман, связанную с сварочными масками. Ну, то есть такого на самом деле, опять же, ни у кого нет. 72 патента, 72 технологии, фишки, устройства именно при устройстве автоматического светофильтра сварочной маски. Ну, то есть там ближайшие конкуренты отстали где-то вон там, вон далеко-далеко назад. Такого как бы ну, мало у кого и нет. Текман также первая китайская компания, которая получила сертификат DIN+, и оптический класс 4 единички. Потому что, если мы вспомним, допустим, сварочный, вот я, по крайней мере, вот помню этот момент, когда я работал еще сам сварщиком на трубе, у нас были сварочные маски, где оптический класс измерялся в 3 цифрах. Были там, допустим, 2, 3, 2, там 1, 3, 2. А теперь, там за 2011, я сейчас уже не помню точно, появилась 4-я единичка, это дополнительная единичка, дополнительная характеристика, которая влияет на угловой обзор. И, в общем, сначала получили в Европе, и в это же время первый китайский производитель это получил, это Текман, именно 4-ю единичку. И у них наивысший оптический класс 4 единички. Это я сейчас говорю про качество, их нахваливаю. Также Текман широко знаком по всему миру тем, то, что он изготавливает под своими брендами, то есть светофильтры Текман, а маски уже сторонних брендов сварочных компаний. Ну, допустим, компания Кемпи. Хорошее финляндское оборудование из Финляндии, блин, всем знакомым, многим, и, ну, классное оборудование. И когда у них встал вопрос, а где же заказывать маски, и они их заказывают на Текмане. Правда, не все модели, опять же, тут сейчас нужно оговориться, то, что есть конкретные модели, и это можно посмотреть по ТРТС, это можно найти общую информацию в интернете, в принципе, все Конечно. представлено. То же самое Lincoln Electric.
На старых масках Lincoln Electric серии Viking 3350 впереди писали даже не Viking, как сейчас там написано, когда мы сейчас берем эту маску, а там писали Techman. И на старых брошюрах, фотографиях 2011 года прям это видно. Вот берешь маску Lincoln Electric, и там прям написано Мгм. Techman. И как бы ни у кого вопросов не вызывало, и это все, опять же, нормально. Также компания ESAP вам хорошо знакомы. И то, что, вот, допустим, маска Sentinel 50, и не только она, и другие светофильтры, несколько моделей также изготавливает Techman. Также такие компании, как Abicor Бензел, я все время думал, просто вот в России, на самом деле, Abicor Бензел в маске вообще никто не знает. Может, в Беларуси их там чуть-чуть продается, но в России точно. Сергей, ремарку, да, Ага. немножко продаем совсем. То есть это знаешь, как вот на любителя, который приходит и говорит, я хочу ее, вот мне ее дайте. Мы начинаем, есть такое, попробуй, нет, я решил, поэтому давай мне бикурбинзел. Это вот та самая история. Просто если смотреть, ну как, кстати, рынок Европы по сварочным маскам, там на самом деле они неплохо продают свои эти маски Абикор Бензел. Кому? Как бы, там что, других поставщиков, что ли, нету? Ну, Да. ладно, там, не нам судить. Также, допустим, такие компании, как Трансваз, они вообще горелки изготавливают. Зачем им маски? Там, ну, куча там, не знаю, других еще компаний, которых там большое-большое количество под собственным брендом. Кстати, и в России есть несколько компаний, которые завозят сварочные маски, даже не сварочная маска, а именно светофильтры Techman, и путем там изготовления щитка и так далее, и продают по собственным брендам. В принципе, эти компании тоже широко многим известны, можно это посмотреть на различных форумах, найти, посмотреть там Техноавиа, это Зевс, это Мастер, это Фубак раньше возил определенную модель именно с Совершенно верно. Techman. Это как бы, ну, это тоже, это общедоступная информация. И там еще есть две компании, которые чуть-чуть там с Techman возили. Но, опять же, Techman поставляет свою продукцию в 120 стран мира, и он выбирает стратегию, как он заходит в эту страну. Либо под собственным брендом, то есть щиток Techman, маска Techman, либо уже под сторонними брендами, такие, как мы перечислили, там, не знаю, там вот Восток, нет, Техноавиа, там, не знаю, Фубак, там, Трансваз, Абикор, Бинзел, Кемпи, Линкольн и так далее. Ну, то есть даже вот такие именитые бренды, они доверяют этому производителю, и ну, потому что это качество. Ну, тут вот я сейчас нахваливаю Techman. Тут нужно прекрасно понимать то, что Techman это там у каждого производителя, у каждой модели маски есть свои плюсы и минусы. И да, у Techman есть технологии, очень крутые технологии, там 2,5D в цветом состоянии. Сейчас даже у них вышла маска 2.1, там и оптический класс 4 единички, большое смотровое окно. Но они конкурируют, и есть производители сварочных масок, такие как Uptrail, как Speedglass, у которых есть лучшие технологии. И опять же, тут нужно сравнивать разные маски. У Techman чем он хорош, то что это золотая середина, цена и качество. Сто Это вот процентов. как, не знаю, может как телефоны Xiaomi, допустим, в 2021 году. Раньше там телефоны Xiaomi в 2016-2017 году, да их вообще никто не знал, что это такое, там дурацкие телефоны. Но сейчас телефоны Xiaomi, ну, как бы это такой хороший бренд, и, блин, ничем, ну, как сказать, Выбивают ну, себе кусок пирога на да, рынке, да, да, прям да. четко. И они в этом плане молодцы. Что еще хотел сказать про Techman? Тут у меня небольшая подсказочка есть. Подсказочка еще в том, что Techman еще знаменит не только в том, что он изготавливает сварочные маски «Хамелеон», но также он изготавливает сизоды. Это сварочные маски с подачей воздуха. Вот как раз сейчас про Россию я буду про это рассказывать. И еще маски против коронавируса. Когда был в 2019 году пандемия, по всему миру ну, блин, всем нужны были эти маски. Допустим, компания Uptrail выпустила свой продукт, некоторые другие компании Да. тоже. И тут Techman, работая в 3 смены, они получили там какую-то большую китайскую, там, от китайского руководства, от партии, большую, хорошую грамоту, то, что, ну, блин, в 3 смены, там, считаешь, целый год работали и поставляли на внутренний рынок и на внешний рынок различные устройства против коронавируса и турбоблоки с определенными Да. фильтрами. Мы эти устройства привозили в Россию, к сожалению, у нас это не пошло. Нам сказали, это нужно сертифицировать, время полгода, стоит это там таких денег, то что и нас там никто не ждет, там, в общем, все было, ну, как сказать, это Россия, к сожалению, и тут были свои Да, моменты. да. Жаль, Хотя но у на нас, самом деле это очень да, нужно было Хотя у нас в момент. было там, ну, хорошее предложение. Нам завод готов был там предоставить и в больших количествах. Мы вообще возили самолетами именно вот против коронавируса, потому что Китай реально помогал, и тут ничего такого нет. И когда смотришь, особенно в коронавирус, там, BBC, где-нибудь в Америке, где-нибудь, я не знаю, вот я помню, в Британии смотрел, в Австралии, телевидение, и там врачи, они в этих в техмановских, и турбоблоки Техман, ну, прям как бы, это было нормально.
То есть Европа, Штаты, все брали у них, это было нормально. Ну, в России мы не поставляли по определенным количествам. Ну, ладно. Про сам завод, я думаю, рассказал. Это крутой завод. Текман– это золотая середина между ценой и качеством. Как я и сказал, есть фирмы лучшие и так далее. Вот еще последнюю ремарочку ставлю про у Текмана как сказать, наибольшая защита от ультрафиолета 16.1. Это важный, на самом деле, параметр. Объясню почему. Такой параметр есть у Аптрейла 16.1. Это защита для глаз, чтобы сварщик не получил никакой ожог, никакое раздражение и так далее. Потому что у многих производителей, у китайских производителей 15 дней, 14 дней. Если мы даже откроем маски, как я уже говорил, 3М серии, там, 9100, и мы посмотрим, какая там защита. Там в инструкции черно по белому написано, это каждый может увидеть. 11.1, 12.1, 13.1, Да. а у Текмана 16.1. Это максимальная защита от ультрафиолета. То есть ультрафиолет сварочная маска хамелеон не пропускает, она его отражает, а пропускает только видимый свет именно. В этом-то и технологии. Не зря у них там 72 патента, и они там на высоте, Мгм, и мгм. качество Текман как бы многим знакомы. Ну, а теперь, наверное, расскажу про историю в России. Вот про Китай мы рассказали, про Штаты рассказали. Как же Текман появился вообще в России? Раньше, до этого, в Россию в 2010 году, в 2012 году, да, чуть-чуть возили сварочные маски Текман, различные компании, мы их прекрасно знаем. Продавали их по чуть-чуть. В 2016 году я работал в Рутекторе, и у нас руководитель решил, давайте завезем хорошие сварочные маски. И тут встал вопрос, что же везти из Китая. И все сразу, наши руководители и многие люди, советчики, кто был там на Дюссельдорф, ездил в Германию, кто по миру путешествовал, кто ездил на Пекинчино, кто часто в Китае бывал, это Текман. В общем, привезли мы сварочные маски Текман, начинали мы, по-моему, там с 20 масок. Мы их привезли и сразу же начали отдавать на испытания. Опять же, тут Конечно, да, на такой тесты людям момент, сразу. да, момент, почему раньше никто не занимался Текманом? Потому что это достаточно дорогой бренд. Если это Китай, это самый дорогой Китай. И на Да. самом деле в России же все привыкли возить, не все привыкли, а многие привыкли. Китай– это ширпотреб, это дешево, это там что-нибудь 1500 рублей. Какое там качество, с кем там конкурировать? И как там, а когда там цена там 10 тысяч рублей за маску, да как за Китай такие деньги? Это же нужно объяснять, это нужно проводить тесты, нужно проводить испытания, сертификацию, доносить до людей то, что вы попробуйте сами и сравните потом уже. И мы на себя взяли эту ношу, у нас была большая команда, и мы начали продвижением Текман. Мы начали сначала с сертификации. Дело в том, что компания Рутектор, она, в принципе, и всегда работала с крупными большими заводами, с холдингами, то есть с такими с мощными предприятиями, естественно, там и с частными лицами. И не могу выговорить, ну ладно, ездя по командировкам по различным, мы видели, в чем работают сварщики на заводах. И было два бренда. Это либо Автрейл, либо Speedglass. В то время маски стоили, наверное, там, я не знаю, сейчас я говорю условно, допустим, маска с подачей воздуха 150 тысяч, а простая маска, там, хамелеон, это там 40 тысяч. И, в принципе, весь рынок СИЗОВ в России, именно премиум, он был поделен. Вот был 3М, был Автрейл, все сидели ровно, все заводы Абсолютно точно. поделили в И, России. естественно, Сергей, большая часть была у Триэма, как это Да, сто да, процентов да. там львиная И, доля. и все были довольны, как сказать, наши конкуренты, они были счастливы, рынок поделен, все хорошо, деньги идут как бы, и тут появляемся мы. Как только мы появились, сначала на нас вообще никто не обращал внимания. Да какой Китай, да что вы можете предложить? Первое, что мы начали, это процесс сертификации. Нам главные сварщики с крупных холдингов, предприятий говорили, вот 3М и Аптрейл сделали сертификацию в одном месте. То есть в России, на самом деле, сертификат на сварочную маску можно сделать, там он прямо сейчас в Яндексе вбить, и завтра тебе привезут сертификат. Там цена 100 тысяч рублей, это Филькины грамоты, которые очень часто там российские поставщики этим пользуются. Какой сертификат? Что там написано? Да всем пофигу вообще. Но если Да-да. проходить настоящий сертификат, там, где проводили испытания Аптрейл, все свои маски, там, где проводили 3М, и мы подумали, у нас бренд хороший, у нас качество хорошее, мы сами это знаем, и там много этим доказательств, значит, будем сертификацию проходить там же. Конкуренты на это посмотрели, не пройдете, что вы там с своим Китаем-то. Ну и что, мы прошли сертификацию, у нас есть протоколы испытаний, они в общем доступе, и по некоторым показателям даже гораздо лучше, чем наши там вот конкуренты 3М и Aptrail. На что конкуренты сначала как бы немножко же, они удивились. Почему? Потом мы начали ездить по заводам, естественно, как только прошли сертификацию, то есть мы начали продавать и предлагать маски на испытания. Опять же, как я говорю, на крупный холдинг. Вот завод, 300 человек, начали проводить испытания. Привозили 10 масок.
Там 10, также приезжали туда представители Аптрейл, представители Speedglass, каждый производитель давал свои маски, каждый сварщик, там есть определенная методика. На самом деле это все очень-очень серьезные штуки. Это не компании, которые шараш-монтаж, где бы купить самую дешевую Да, проволоку, самый дешевый там полуавтомат, там сварщики все ходят, грязные чумазы, самые дешевые сварщики. Нет. Это компании, которые работают на европейский рынок, которые, ну прям, у которых там 5S и так далее. Это где ты приходишь, и прям душа радуется на таких производствах. И да, где культура охрана... производства Да, высокого да, уровня. Мгм. и где охрана труда, где вот именно качество, где деньги не имеют значения. Вот часто я это слышал. Главные инженеры говорили, охрана труда, это закупщики, деньги не имеют значения. Нам нужно качество, нам нужно то, чтобы нравилось сварщикам. И деньги это другой, это самый-самый последний. Давайте сначала определимся с тем, то, что ваши возможности, оперативность Да, действия, ваши расходники там и так далее. И мы очень много проводили по заводам испытания. В общем, во многих случаях мы выигрывали эти испытания, мы отодвигали Uptrail, мы отодвигали Speedglass. Были даже такие случаи, когда замеряли вот маски, допустим, с подачей воздуха, и там же сварщик дышит, и есть специальное устройство, которое замеряет вредные газы, когда вот под маской. И у нас есть лабораторные испытания, и все это, блин, это все реальные факты. И когда у нас показатели были гораздо лучше, чем у ТРМ, у представителей ТРМ были вот такие вот глаза: "Да этого не может быть, да это подделка". И когда представители охраны труда показывали: "Вот лаборатория, вот испытания, вот смотрите". И я говорю то, что нужно было видеть реакцию этих людей, которые: "Как такое возможно?" И когда самое главное сварщики. Ладно, как бы есть инженеры, ладно, там за свое. Но когда вот сварщики 300 человек, и из них 10 человек поварила целый месяц в Текмане, они говорят: "А я хочу эту маску". Сначала, естественно, они Китай вообще не хотели. Я Китай не одену, я буду работать только в Аптреле, только в Спидглазе и все. Но потом, как бы потихонечку, один надел, второй надел, поработал, и через месяц говорит: "Так, я вам эту маску Текман не отдам, все, я в ней буду работать". Глаза гораздо легче, совершенно новые технологии. Дугу мы уже видим совершенно по-другому. Мы ее видим четко, мы ее видим реально, мы ее видим цветной. И оттенок уже голубоватый, это совершенно новая технология. Хотя в то время у Трима был такой зеленый оттенок, он такой да. монотонный, неудобный. И когда инженеры приходят к сварщику, говорят: "Ну все, давай Текман". "Нет, там Текман, все, вот мне понравилось Текман, я буду в нем варить". Мое, да. Да, и мы там уже и списывали эти маски, уже и сварщикам отдавали. И мы поняли то, что начинаю ценить. И когда мы первый завод, второй завод, третий завод, там, 10-й завод, вот крупные именно холдинги, тогда наши конкуренты, они немножко обалдели от того, то, что был рынок, тут врывается Текман и начинает загребать большую долю рынка, которую они раньше считали своей. И тут начинаются подводные камни, и тут начинаются всякие такие нехорошие ситуации. На нас только Всякие было гадости, да, кляус, подножки и все остальное, гадости, конечно там же. чего только не было. Опять же, были косяки у Текмана? Да, были. И мы их исправляли. Еще была вся фишка в том, то, что мы постоянно были в взаимодействии с заводом-изготовителем. Потому что вот российские заводы нам часто говорили: "Мы бы хотели вот эту вот крутилку чуть-чуть уменьшить, вот здесь вот подачу воздуха сделать там вот так вот, здесь поставить перегородочку, здесь немножко кнопку вот так". И мы это все отправляем в Китай, все это. Нам в Китае через 2 дня присылают пресс-форму, потом самолетом сюда, мы это снова на производство. И когда главные сварщики, когда инженеры по охране труда видят то, что мы оперативно все это делаем, это опять же, мы все эти изменения там вносили в сертификацию, ну, то есть это даже там некоторые случаи не изменялась там сертификация. То есть Мгм. мы модернизировали и мы адаптировали маски под российское производство. И когда компанию там 3М спросили: "А когда вы сможете поменять оголовье?" У них там старое завершилось. Да Да, да, никогда. старая история. Мы 3М. Мы оголовье менять не будем. Покупайте новые, 70 тысяч рублей оголовье, старые выкидывайте. И на них такими глазами: "Да идите вы как бы лесом со своим новым оголовьем Мгм. за 70 тысяч рублей". И когда начинают считать, опять же, расходку, предфильтры различные там и так далее, все эти вот моменты, есть экономические, есть технические, и все вместе, если сложить, это сроки поставки, цены там и так далее. И тогда Текман хорошо себя показывает. И главное, качество и отзывы там и так далее. Не зря Текман сейчас в России продается. Вот когда я уходил в компанию Ротектор, они закупали Текман. Вот мы начинали с 20 масок, а когда я уходил, закупка была под $1 000 000. А может, сейчас уже даже и больше, наверное, сейчас это коммерческая тайна. В общем, сейчас большие-большие цифры. Допустим, ну, не знаю, там последнее, что я слышу, там 1000 масок на Норильский никель. Чтобы на Норильский никель поставить маски, да там нужно испытания полгода только проходить. И они Да, да, проходили даже я эти наслышан как-то из Да, Беларуси, да, что я это просто большая сам проблема. там работал в Норильском никеле за полярной строительной компанией. В Норильске жил 2 года, я знаю, что это такое. Ну, в общем, как бы я знаю, что это такое, и какие там у нас были маски, и как это все. Ну, в общем, Текман сейчас набирает обороты, и Текман сейчас золотая середина. И поддерживают складские запасы, и сервисный центр, и
Да много чего на самом деле. Да, есть моменты, и минусы есть у всех. Тут как бы тоже нужно говорить. И есть минусы у производителей, и конкретно у каждой модели, возможно. Если их поискать, можно везде найти минусы. Там где-то неоперативно работают, где-то что-то. Конкретный пример, допустим, с батарейками. Потому что, как Сергей, я извини, не говорил, могу не ага, отвлечься. 7 человек в эфире. Хороший отлично. результат. Немножко раскочегариваемся, да, тут уже Да, и да, все приветствуют нас. лучше и лучше. Всем, кстати, привет. Отлично. Там психолог в металле, блин, все время его забывают. Да, психолог в металле, передаю привет, сегодня писал комментарий, чуть попозже на него отвечу про Да, ребят, Текман. всем привет. Республика Беларусь, компания МДФКЛ. Ну, Сергей, вы, в принципе, наверное, вы с большего на его канал заходите. Вот у нас совместная трансляция. Внимательно слушаем. А вот видите, как раз и тут идет. Вот, да-да, Кто-то и психолог в комментарии уже металле. пишет. Маска Текман за 15 по 6 000 рублей. Он как раз ниже писал по поводу Авито там и всего остального. Слушай, и тоже хотел сказать, конечно, черный рынок, он всегда есть, был и будет. И, знаешь, это так часто поднимает этот вопрос. Так а там вот дешевле. Конечно, там вынесли с производства туда, куда компания, допустим, уважаемая поставила. Ребята просто там две-три маски вынесли, продали. Через неделю повторили, через неделю опять повторили. Ну, ребята, как бы зачем сравнивать, если ты продаешь, отвечаешь, опять же таки, как правильно сказал Сергей, проводишь сертификацию, это все деньги, время, нервы, огромный труд команды. Это все стоит денег, а не просто взял из производства, выкинул на Авито и продал маску. Да, кстати, маска будет точно такая же, будет хорошая, но ее вот и и она улетела. Там комментарий написали Дмитрий Нартович, это мой одногруппник по Сибирскому федеральному университету, он тоже мой коллега. Ну ладно, все, Дмитрий, привет. Вернемся к батарейкам. Есть такой минус. Дело в том, что Текман сам не производит батарейки, естественно, он их покупает, и часто в маске в Россию приезжает, а батарейка уже слабая. И мой сразу же совет: батарейки, которая пришла в маске, ну ее лучше в сторону и купите хорошую, нормальную за 300, за 400 рублей. Только не космос. Просто я сталкиваюсь с этими батарейками космос, хватает их на 2 дня, там, и с ними тоже горе столько хапну. Дюрасел, хорошую батарейку за 300, за 400 рублей и поставьте ее. Благо у всех масок Текман есть съемные батарейки. И также, как сказать, солнечный элемент питания и съемная батарейка. Тут, кстати, может, мы следующий эфир, если не против, Сергей, проведем про мифы, потому что очень много мифов со сварочными масками «Хамелеон». И как они работают, для чего нужны батарейки, для чего нужен солнечный элемент, как Очень работают классная тема, датчики, очень актуальная, как 100%. работают на морозе, как вообще там маска-технология, она срабатывает, скорость срабатывания, якобы человеческий глаз не успевает срабатывать, и есть скорость света там, ну, в общем, мифов вот так вот у нас в России. И на всех форумах столько написано, когда почитаешь, такая бериберда, думаешь, ребята, откуда же вы все это знаете-то? Как же у вас, откуда вы всю эту информацию берете? И там на форумах там столько специалистов, в общем, нужно как-то все эти мифы просто как бы собрать в кучку и просто их разложить по полочкам, донести нормальную информацию. Потому что вот я сейчас, извини, я тебя перебью, позавчера смотрел эфир, там кто-то на Ютубе 4 дня назад снял обзор на сварочную маску, большая компания находится в Ростове, на сварочную маску Ресанта, и там целых 14 минут про нее рассказывают, про технологии. Я думаю, бог ты мой, там такую ересь он несет, как она работает, зачем батарейки, как она вообще затемняется. Думаю, ну как? Вот он 14 минут, ни одного слова правды, какую-то ахинею несет. Ну, думаю, блин, а у него там просмотров 5000 просмотров за 2 дня. Ну, вот Офигеть. честно, я там чуть как бы под стол не закатился, когда вот это вот все увидел. Я даже не стал писать комментарии, потому что это бесполезно. И вот это вот, Мгм. потому что у нас часто такое в России бывает, от незнания начинаются рождаться мифы, легенды, дезинформация и так далее. Нужно все раскладывать по полочкам. Тут нету правильного, неправильного. Есть правда, есть как это работает. И нужно просто это доносить и объяснять людям. И тут как бы ничего личного. Да, Сергей, хотел добавить, что твоя, как бы, я уже говорил тебе, что твое позиционирование очень правильное, да, это в основном опыт, это в основном знание, это в основном своими руками ты все это дело проходил, и вообще сам формат нас впечатляет, и мы рады участвовать в этом, потому что когда человек делится опытом, как ты правильно сказал, не с PDF-ки, вот это все считано, да, мы пройдемся по всем пунктам, вопросы есть, вопросов нет, все, закрыл, понимаешь, и все. Конечно, нужно правильно понимать, да, что рынок очень большой, и действительно и болтовни, и слухов, и всего просто, ну, огромное количество. Действительно, знаешь, как ты презентуешь правильную информацию с полей, которые ты сам проверил, которые проверили твои коллеги, проверили сварщики, к которым ты привозил и так далее. Это дорогого стоит, поэтому, знаешь, как бы с этой позиции я уверен, что ребятам формат нравится, и информация, которая, соответственно, преподносится, она, ну, можно сказать, что выжимка, как на мой взгляд.
Спасибо. Еще такой момент. Дело в том, что это моя, как сказать, личная тема. Почему? Потому что я когда работал, опять же, по северам, по вахтам, я там объездил все севера в России, работал сварщиком на трубе, и вот там как раз я себе испортил зрение. До сих пор хожу в очках, как бы, и это именно из-за сварки, из-за тех масок. Я помню эти маски, я помню эти бренды, когда у меня постоянно мельтешили, как сказать, светофильтр открывался, закрывался, открывался, Да, да, закрывался. да, да, Когда да. я приходил после смены, у меня краснючие глаза, я Красные. закапывался каплями. И вот после этого, проработая 4 года на трубе, ну, сколько, по-моему, 3,5 я проработал, вот как бы я зрение себе как раз благодаря этим маскам плохим, которые там якобы хорошие, вот у меня это как бы личное немножко. Ребят, хочется сказать, 9 человек, 2 лайка. Поставьте Круто. каждый так по пальцу вверх. На самом деле это хорошая поддержка, отличный стимул для нас, в принципе, развиваться, расти, делать эфиры чаще. Сергею огромное спасибо за такую грамотную, интересную презентацию. Мы, как сказать, остаемся однозначно на связи. Это будет целая серия эфиров. Конечно, с какой-то стороны мы какой-то кусок приготовим по тем темам, в которых мы экспертны, те товары, бренды, которые мы привозим и которые мы продаем и транслируем своим клиентам. Вот. Но про Techman, конечно, было... О, видишь, как один пальчик О, поставил. круто, Это круто, круто. здорово, да. Спасибо, Спасибо, ребят, спасибо, очень да. здорово. Сергей, что-то, может быть, еще добавить? Время как бы И, немножко уже заканчивается, и, да, у нас рабочее. и я, наверное, все, что-то я как-то выжился сейчас. Естественно, информация на самом деле там на целый день можно рассказывать. И, естественно, я много что упустил. Я постарался там тезисно, по пунктам как-то, в общем, как-то так. Ну, видишь как, вот тебе и, пожалуйста, комментарий сразу. Да, Интересный и полезный эфир. Я лично спасибо такого же психологу Виталий. мнения. Да, это абсолютная правда. Хорошо, друзья, супер. Спасибо всем огромное, Всем что вы спасибо, нас, да, кто смотрел. да, Вам, что вы нас Сергей, спасибо. посетили. Да, 2 Сергея тут у нас было. Обычно мы вдвоем с моим коллегой, руководителем отдела, в том числе Сергеем, но он был в отпуске. Тема была Techman, было очень интересно. Огромное спасибо, Сергей. До связи. Тебе тоже. Все, пока-пока, и всем Увидимся, подписчикам пока. увидимся в Да, сети. Пока, хорошо, счастливо. пока.